Где лучше жить? В Германии или в Испании? Мой ответ в Испании. А вы мне скажете, а почему? Ну, во-первых, здесь лучше климат. Это раз. Во-вторых, испанское общество гораздо более открыто для иностранцев, чем немецкое. В-третьих, испанская полиция намного более лояльная, чем немецкая. А зарабатывать можно в любой стране мира. Но, ребята, выбирать вам.